Всем привет, я Марат, это канал Марат Алкалайн. В машине появились скрипы, типа при торможении, при трогании, короче. И скрип как будто со стороны двигателя. Вот. Подушку двигателя поменял, толку не было, скрипы остались. Поэтому вот записался более-менее толковому мастеру в сервис. Вот сейчас еду в ZIP-сервис, посмотрим, что скажут. Ну что, выехал я с сервиса, толку не было. Знаете почему? Потому что у нас 2 дня стоит незапакостная погода, 8 градусов днем, ну так, холодно, короче, влажно, холодно, ощущается, не знаю, как минус, наверное, такой легкий. И вот, и этот скрип пропал, просто пропал, его нету. Ну и плюс, это сказал я мастеру, он сказал, что это получается что-то с ходовкой. Никаких там глушителей, точнее колец глушителя, ну что-то какие-то мне советовали. Кольцо трубы на глушителе получается, когда со штанов выходит, я так понял. Вот. И плюс это, наверное, больше граната. Как мне сказал мастер, наверное, похоже на гранату, но надо попоймать, когда будет скрип. То есть в теплую погоду поеду. И видос, наверное, выпущу, когда изначально пойму, что это было. Всем привет! Для вас это одно видео, наверное, для меня уже это какой-то день. Вот. В сервис я все-таки, наверное, не поеду пока. Скрипы не появляются, хотя сегодня у нас потеплело. Вот. Сейчас едем с женой за подарком моей жене на день рождения. Звучит смешно, конечно же. Но лучше взять то, что хочет жена, чем я буду гадать, и возьму на свой выбор как бы то, что ей особо и не нужно. Вот, всегда так делаю, и это мне прокатывает. Да? У нас, видимо, бабье лето начинается, потому что обещали 18 градусов днем, и вот так вот примерно недельку. Ночью зато будет холодно. Закат у нас. Едем в Челны. Примерно 100 с лишним км. Сейчас у нас 5 часов вечера. Не знаю, видно, не видно. Вот зеркало лежит. В Ларгус влезло. Чуть-чуть сиденье подвинул свое. И получается пассажирское. Вот. Влезло нормально. Вот взял мягкие отделки, чтобы не поцарапать. Сейчас заехали в Макдак. В Макдаке люблю клубничный коктейль, он густой, тупо мороженое, короче. Вообще можно назвать это мороженым. Потом подтаивать, пить его можно. А сейчас его вообще пить невозможно. Жена взяла кофе. Сейчас еще этот. Здесь свет, не знаю, какой-то он неаппетитно выглядит. Цезарь ролл. Челнинский в Макдаке. Фиг знает. А так он мне обычно нравится. Ну, короче, не очень аппетитно вот здесь сверху. Что, не пойму, сыр какой-то, что ли, листья. Не знаю. Даже не листья, капуста какая-то, ну непонятно. Надеюсь, съедобно. Вот у меня с ближними, короче, уже включен получается. Вот, но светит неплохо. Никто не моргает, ни разу еще не заметил. Вот так вот без ближнего. Так, машина вылезает, чтобы не было подозрительно, что я ближний включил при машине, так дальним товарищ. То есть я могу ехать тупо на туманках. Вот. Могу нормально ехать тупо на туманках. Так что как-то так. У нас потеплело. Плюс, если я уже сказал, скрипы нифига не появились сегодня. Возможно, не появится, возможно, появится. Но я, наверное, больше не поеду пока в сервис. Ну, если появится, да, конечно же, поеду. Если меня запишут в тот же самый день. Всем привет! Сегодня уже суббота. Недельный влог такой получился. Завтра у старшей дочери день рождения, послезавтра у жены день рождения. А исправляем днюху старшей, получается, сегодня. Вот. Хотел интересно что-нибудь снять в игровой комнате, в которой мы
мы типа на 3 часа там арендовали с PlayStation совсем, но я, короче, ночью температурил, поэтому передумал идти к людям. На всякий случай, чтобы не сидеть с людьми, мало ли что, но температура сейчас вроде спала. Видимо, простудился, потому что горло немножко побаливает. Сейчас приеду домой, сниму вам, покажу вам зеркало, которое мы привезли. В четверг, что ли, не помню, да. Ну, в принципе, все. Хей, привет всем. Извините за беспорядок, это у нас детская. Плюс у меня жена, получается, косы плетет. Вот. Поэтому тут все, короче. Плюс дети, тут рюкзак. И ставь лайк, если у вас также стулья превращаются в вешалку. Точнее, вся одежда там копится. Раз там, не знаю, 2 недели это все потихоньку уходит в шкаф, но потом потихоньку обратно собирается здесь. Вот. Вот такое вот зеркальце. Зеркальце. 1,80 м. Получается на 90 или на 80, не помню. Вот такие колесики, оно катается. Пока стоит здесь. Жена в будущем будет снимать, наверное, какую-то комнату. Также кресло приедет. Наверное, тоже покажу, может быть, засниму. Оно с Аликой должно приехать. Вот так вот оно. Ну, так-то шикарно, да. Новомодное такое веяние. Сейчас вот такие вот зеркала делать. Ну, кому-то оно просто, типа, не знаю, интересно. Привет, Арчи. Кому-то просто, типа, интересно. Типа, некуда денег девать. Нам, ну, как бы жене, оно как бы надо. Типа, очень удобно. Все видно. И плести там, косы, прически делать. Вот. Ну так, я просто зеркало хотел показать. Сколько там? 18 лампочек. Колесики, все дела. Это DSP. Белого цвета. Такая толщина. Ну, там сзади провод. Вот такая толщина получается. Здесь кнопочка. Вот. Можно с пультом заказать, типа, чтобы там половина загоралась, половина нету. Половины нет. И это... Мне вот это зеркало обошлось в 7000 рублей. Как бы подарок супруге на день рождения. Мне тоже кусочек оставили дома. Чизкейк вот такой вот. Такой вот чизкейк. Не знаю, что тарелку обляпала, она такая, как будто грязная. Не знаю, я вроде не пробовал чизкейк, хотя пробовал такой ручной работы, было вкусно. Это такой магазинный, заводской, наверное, как называется. Клубничный получается сверху этот. Такого варенье. Джем. И в это время я смотрю Holland's Hope. Сериал. Получается, Нидерланды. Про... Ну, если смотрели «Во все тяжкие», если вам нравился сериал «Во все тяжкие», то этот сериал вам понравится. Ну и вроде бы все. Кому было интересным это видео, ставьте палец наверх, вряд ли на кого-то было полезным. Вот. На канал подписываться не забывайте. Я Марат, это канал Марат Алкалайн. Всем спасибо и всем пока.